Ребята, сегодня дивный праздник. Устроим шоу-мин. Пускай изменимый пений мы будем пузыри. Сначала посмотрим, как и ловкие и быстрые. Давай проверим. Поиграем в подвижную игру «Раздувайся, пузыри». Раздувайся, пузыри. Сюда положим. Откуда появились пузырьки? Пузырьки появились из воды и мило. Внутри пузырьков воздух. Поднимается через водичку вверх. Когда все воздух видит, пузырьки перестанут подниматься. Да, перестанут подниматься. Ребята, для чего нам нужен воздух? Чтобы дышать. Дышать, правильно.
Давай поймаем воздух, ребята. Можно поймать воздух? Невозможно. Невозможно. Воздух поймать невозможно. А какого цвета воздух? Воздух какого цвета? Воздух бесцветный. Да? Мы его видим, ребята? Мы его не видим. Как можно сделать пузырьки разноцветные? Что надо делать? Надо добавить краску. Если мы туда добавим краску, вода станет разноцветной. А вы любите фокусы, ребята? Да, я люблю фокусы. Давай сейчас пошли, пойдем, я покажу фокус. Очень интересный. И вода водится. Вдруг ты в моей стадионе стану вода водиться? Непростой. Зеленый. Эники, беники, клоус. Вишен. Первый фокус. Ребята, что случилось с водой? Зеленый. Вода окрасилась. Зеленый цвет. Да? Зеленый цвет. А сейчас посмотрим еще. И вода водится. Светлая, как и ней. Там вода водится. Не простой, а синей. Эники, беники, клоус. Вишен. Второй фокус. Что случилось с водой, ребята? Вода красилась, синий цвет. Да. Ребята, понравились фокусы? Да. Давай сейчас пойдем, поиграем в игру. Мыльные пузыри. Сейчас, ребята, скажем ваши слова. Раз, два, три. Пузырьки любят летать. Любят летать. По сигналу полетели, вы будете бегать. У пузырьков есть домик. Это обручи. По сигналу пора домой, вы возвращаетесь в свой домик. Начинаем. Полетели. Пузырьки летают, ребята. Летают, летают. Полетели, пока полетели, полетели. Сейчас по сигналу. Пора домой. Возвращайтесь, ребята, домой. Пора домой. Пора домой. Вот, молодцы. Веселая у нас получилась игра. Вам понравилась? Да. Игра? Да. Ребята, Степашка для вас подготовила подарки. И хочет подарить. Настоящие мирные пузыри. Прощаемся, ребята. До свидания. До свидания. До свидания. А сейчас, ребята, пойдем и будем пускать мирные пузыри.